Все тщетно, без благословения, метет гордыня нам сердца. Восстав, свершаем преступление гнева небесного Отца, борясь за ложные свободы, рвем узы со своим Отцом, гордыней губим жизни годы, но даже в гневе добр к нам Он. Нечтивым Он речет во гневе: для вас помазал я царя. Он сын мой, хоть был в женском чреве, он свет, он истинный заря. Его пределы и владения ваш смертный взор не углядит, все ваши грешные метения железный жезл его хранит. Сомнения ваши неуместны, удел ваш трепетность и страх. Все помыслы ему известны, царит в сердцах и умах. И тот блажен, кто, уповая, идет за ним, его путем. Кто верит, тот достигнет рая, отступник будет истреблен.